А теперь стихи о природе. Вот это стихотворение о лужках, о Лусачевских. Стоят березы на пригорке, а рядышком густые елки. Пониже, милый мой дружок, зеленый заливной лужок. Под горкою родник сочится, и белый пар всегда клубится. Суденой утренней порой над родниковою водой. А вдоль дороги травы, травы, здесь сенокос всегда на славу, и пчел неутомимый рой кружит над сочную травой. А рядышком вот речка, то воз, это стихотворение я вместе с внуком сочиняла. Возле речки похожу, по песочку поброжу, а река шумливая, звонкая, игривая. Над рекою чайки, чайки-качайки, к речке опускаются, на волнах качаются. У излученной реки примостились рыбаки. На червя рыбак плюет, ну а рыба не клюет. И еще достопримечательность Усачева – безводный ручей. Вот про безводный ручей я тоже прочту. Вот опять тоскую я у безводного ручья. Снова про печаль свою я поведаю ручью. Отражает тот ручей солнце золото лучей, отражает синь небес и густой зеленый лес. Возле быстрого ручья слышно трели соловья. Одинокая кукушка разговор ведет с подружкой. Серебристому ручью брошу я печаль свою. Уплывай, печаль, с водою, ледяною, ключевою. А теперь рассвет. Свод неба светлеет, ложится роса, заря розовеет, ясней небеса, струится прохлада, вздохнул ветерок, за зеленью сада поднялся дымок. Петух голосистый встречает рассвет, над заводью чистой малиновый свет. Послышатся трели, прохлада уйдет, заискрится ели, и солнце взойдет. Следующее стихотворение «Утро». Солнце ласковой рукою нежно прикоснулось к векам. Для отрады и покоя много ли нужно человеку? Нужно, чтобы не меркло утро, в тихой роще пели птицы, чтоб любили землю мудро, воздавая ей старицей. И летнее утро тоже здесь написано в Усачеве. Улыбнулось ясно солнышко, золотое колоколнышко, осветило мою горницу, голубка с подружкой горлицей. Голубок по крыше топчется, посмотреть ему так хочется, кто сидит там в этой горнице, да рассматривает горлицу. Он головушку вытягивает, взор его меня притягивает. Я сижу и улыбаюсь, не спугнуть его стараюсь. Кошка греется на солнышке, растянувшись возле бревнышка. Ласково так нежно жмурится, из-под глядя на курицу. Улыбнулась ясно солнышко, золотое колоколнышко, обогрело мою горницу, голубка с подружкой-горлицей. А еще стихотворение «Навстречу солнцу». Навстречу солнцу я иду, с дороги этой не сойду. Навстречу солнцу и весне, голубоглазой вышине, я улыбаюсь тополям, полузаснежным полям, голубоглазой вышине моей родимой стороне. Шепчу я солнцу, будь здорова, желаю здравия коровам, полузаснеженным полям и золотистым тополям, желаю здравия ручьям и хлопотным воробьям и друг на друга непохожим таким приветливым прохожим. Люблю я солнце, нежный взгляд, люблю в природе все подряд. И Господу я говорю, за все тебя благодарю. За золотистых тополей среди заснеженных полей, за хлопотных воробьев у разговорчивых ручьев, за друг на друга непохожих таких приветливых прохожих. Тебе, Господь, я говорю, за все тебя благодарю.